Цифровий сигнал вже впевнено закріпився у нашому повсякденному житті. Мобільні телефони, айфони, а також CD та mp 3 плеєри вже давно здаються звичними. Разом з тим, словосполучення цифрове телебачення ще залишається екзотикою у нашому пронизаному цифрою світі. Що ж таке цифрове телебачення? Воно включає в себе три основних стандарти, які відрізняються лише способом доставки сигналу абонентам в транспортному потоці МПЕК2 або mpeg 4 які переваги цифрового мовлення, перш за все, це значне покращення якості зображення? Декілька років тому було оголошено про початок тестового мовлення в Києві та області, а також в ряді міст України. А взагалі до 2015 року Україна зобов'язана повністю перейти на цифру. Перехід планується плавний та поетапний. Так одразу відключити всі аналогові передавальні пристрої та включити цифрові неможливо, проте процес пішов. Державне підприємство Одеський обласний радіотелевізійний передавальний центр забезпечує радіотелевізійне мовлення на території всієї Одеської області. Дане підприємство одне з перших в Україні має можливість впровадження цифрового мовлення. Тож в чому переваги цифри, розповість керівник Радіотелевізійного передавального центру. Валерий Волков. Вот это один из крупнейших РТПЦ, одесский областной радиотелевизионный передающий центр, который входит в состав концерна РРТ. Это республиканское предприятие, которое объединяет в своем составе 26 таких предприятий. Каждый из которых обеспечит трансляцию радиотелевизионных программ на территории своей области. Ну, мы обеспечим на территории Одесской области. Ну, должен сказать, с нашем гордости, что мы одно из как бы, крупнейших, и ну, в общем так. Может, не скромно, но тем не менее передовых предприятий, потому что вся новая технология, которая осваивалась на рынке телекоммуникаций с точки зрения телевизионного вещания, радиовещания, она была испытана и внедрялась именно в нашем предприятии. Ну вот сегодня на слуху кругом, так сказать, цифра, цифра, цифра и так далее. Mm -hmm. вот. Цифровыми технологиями мы начали заниматься еще в 1996 году, так что, вот, слава богу, это уже 15 лет. Вот. А именно цифровым телевидением где-то с 2005 -го года, ну плотно уже с 2006 -го года, когда, если вы в курсе дела, была принята международная э, программа «Женев-2006», которая определила дальнейшее развитие и внедрение цифрового телевидения. Согласно этой программе, если вы знаете, значит, в 2015 году в июле месяце все страны, ну за исключением отдельных африканских стран, должны перейти полностью на цифровой стандарт вещания телевизионный. Вот. Аналоговое вещание как таковое в принципе возможно может остаться, если оно никому не мешает, но оно не будет защищено будет использоваться только цифровой стандарт вещания. Ну, количество программ и функциональная насыщенность. То есть если мы сегодня используем на э, одной частоте, вот и ваша компания работает на восьмом телевизионном канале, вы работаете и вещаете только свою собственную программу. При цифровом стандарте на одном телевизионном канале можно обеспечить до 80 телевизионных программ в стандарте DBT. И то, что сегодня начинает работать уже проект э, так называемого ZenBuda телерадиокомпании, которая обеспечивает стандарт вещания DBT-2, то здесь в стандартном качестве можно обеспечить до 15-17 телевизионных программ в одном телевизионном канале, то же самое полосе 8 МГц, вот. либо до трех, ну, скажем так, это хорошо, чуть-чуть хуже, мой 4, ну, лучше 3-4, скажем так, программы ходи то есть с высокой, высокой четкостью. Вот это преимущество цифрового стандарта. Ну, мы начали, я говорю, в 2006 году, в принципе, заниматься еще в стандарте DUBT, более того, еще при системе сжатия mp 2 и затем потом уже внедряли в 2008 году по решению Национального совета и был указ президента о внедрении цифрового телевизионного вещания на территории Одесской области и строительство, кстати говоря, вот новой телевизионной вышки, которую вот видите, должна была быть начато строительство. Вы видите, 2006 год проект написан. Вот, к сожалению, до сих пор вот, э, в силу реструктуризации, перестановок и так далее в нашем государстве немножко все это задерживается. Вот. Так, в 2008 году мы начали плотно по всей территории области в соответствии с программой женев 2006 строить сети синхронного вещания, так называемого. Чем э, суть синхронного вещания в двух словах? значит, э, Если вот ну, карта вы увидите, Одесской области, вот она поделена на все зоны, так и Украина вся поделена на зоны. Э, это согласно той же самой программе женев 2006 Так вот в каждой зоне 4, 5, 6, 7 передатчиков, допустим, работают все на одной частоте. Никто друг другу не мешает, напротив, в точках совмещенного приема происходит увеличение суммирования сигнала. То есть на этой зоне используется один телевизионный канал на всю вот эту территорию. Вот. То есть это колоссальная экономия частотного ресурса, в чем и прелесть цифрового вещания, а тем более и синхронного цифрового вещания. К сожалению, сегодня вот то, что решает программу, телекомпания Zenboot, хотя она применяет и новый стандарт DBT2, то есть что дает большую инфляционную наполненность, к сожалению, они строят свою сеть несколько по-другому, то есть по многочастотному принципу. Вот. И, скажем так, для сравнения, если у нас вот по территории Одесской области, то, что мы обеспечили внедрение цифрового телевидения в стандарте DBT, работало... 22 передатчика, телевизионных передатчика, и покрытие области было практически 100%, ну, 97% так, процентов примерно. Зенбут обеспечивает сегодня по территории области, ну, он, вернее, уже установил 9 точек присутствия телевизионных передатчиков. Ну, охват я не могу еще точно сказать, потому что мы сейчас как раз проверяем зоны, охват и так далее, но ориентируешься на это процентов 70 охват. Вот. При этом, если мы на эти пять зон одночастотного вещания тратили пять телевизионных частот, то при системе, используемой телекомпанией «Зонбуд», на эти девять точек будет 9 частот использоваться на один и тот же мультиплекс, скажем, и там и там один мультиплекс. То есть вот насколько неэкономично использовать частотного ресурса и не, не полное покрытие территории области. Вот, ну, будем надеяться, что так сказать, со временем, думаю, может быть, желание обеспечить все-таки покрытие стопроцентным, так сказать, будет превалировать, и может телекомпания ЗНБ тоже начнет развивать и так сказать, дальнейшие точки по территории нашей области, для того, чтобы обеспечить более полное покрытие вещанием. Одеський радіотелевізійний передавальний центр є одним із перших та найстаріших. 60 років тому у прямому ефірі відбулася трансляція параду, який проходив у Києві. Це була перша трансляція прямого такого дійства як парад. в общем, раньше, чем в Москве, в принципе. Поэтому Украина гордится еще и этим, что она одна из первых, так сказать, вот показала в прямом эфире парад и так далее. Вот. А так вот, наша вышка, которая у нас сегодня стоит, 180 метров высотой, она построена, на в 56 58-м вышла эксплуатацию, то есть, в принципе, есть аж вот 60 лет. Такие конструкции не имеют, в общем-то, гарантийный срок 50-60 лет, срок службы. Поэтому фактически срок службы истекает. Более того, вы ну, понимаете, что тогда она проектировалась на одну, две, три программы, скажем так, телевизионные и 2 э, две там программы радиовещания. Вот, никто не предполагал этого такого бурного роста телевидения, какое сегодня мы имеем. Вот, ну а сегодня мы вещаем тут более 20 телевизионных программ, более 20 радиопрограмм и так далее. Поэтому она, естественно, так сказать, и насыщена всеми антенными системами, вот, и фидерными системами и так далее. То есть довольно Тяжеловато ей служить дальше и дальше, скажем так. Поэтому возникла необходимость строиться новой э, вежи. Ну, это еще где-то мы начинали, это уже где-то в 90-х годах, но с учетом от развала Союза все это было приостановлено. Ну, а в 2004 году этот э, вопрос возник уже более остр с учетом старения нашей основной опоры. Вот. Ну, и на заседании областной администрации было принято решение вот, начать строительство. После этого удалось, так сказать, с помощью и государственной администрации, вот, неоднократно приезжал президент, вот, по этим вопросам посещал нашу область и так далее, особенно южные регионы, вот, при Дунаве и так далее, где несколько тяжеловатые вопросы. В этом плане и соседи Румынии так довольно интенсивно делают определенную экспансию в наш эфир. Вот, поэтому принято было решение именно начать с Одесской области и о внедрении цифрового телевидения, в том числе и о строительстве новой телевизионной опоры вот в городе Одессе. Ну, к сожалению, говорю, из-за этих вот немножко там, так сказать, политических, неполитических моментов перестановок и так далее, немножко этот весь процесс застопорился. Ну, сейчас вот очередной этап как бы нового руководства страны, оно поворачивается сейчас лицом к телевидению, к средствам массовой информации. Вот, я думаю, что сейчас есть определенные так сказать, перспективы и продолжить решение этого вопроса. случае, вот, буквально на днях в областной администрации было небольшое совещание по этому поводу. Предполагается вот визит и президента, знаете, на днях в Одесскую область. Я думаю, что в том числе не исключено будет стоять вопрос и вот в дальнейшем решение этого вопроса. З нагоди Дня радіо, телебачення та зв'язку, який відзначався 16 листопада, Валерій Волков привітав всіх, хто задіяний у сфері телекомунікацій. Я хотів би, звісно, всіх, хто займається, ну, сказав би, може, такою складною, але інтересною. сферой, как телекоммуникации, вот, тем более радио, телевидение, вот, э, вам приходится общаться очень с многими людьми вот, и показывать, наверное, э, очень интересные, порой и сложные, может быть, э, сюжеты и те события, которые происходят и в нашей стране, и в других государствах. Поэтому я думаю, что это дело очень нужное, интересное. Вот. Поэтому я всех, кто к этому причастен, хотел бы поздравить. Вот. Пожелать всего самого наилучшего, естественно, успехов, здоровья, благополучия в семьях. Ну, достатка, естественно, и спокойствия. Отдельно хотелось бы поздравить, конечно, вашу телекомпанию, поскольку я уже упомянул, что вы одни из первых, особенно в северном регионе, скажем так, начала тут и Одесса. В 1992 году появился седьмой Телевизионный канал, так называемый, там было много телекомпаний, которые объединились. Ну вот и в том числе появилась и ваша телекомпания. Ну, сложный был процесс, как бы строительства отдельной опоры в самой Балтии. Вот. Должно сказать, что и руководство вашей телекомпании с самого начала принимало очень активное участие и помогало в решении вопросов и с местной администрацией. Вот. И должен сказать, что и администрация в общем, была очень заинтересована. Был тогда, тогда и Юрман такой очень э, э, активный помощник. Он работал в местной администрации. Вот сейчас он, по-моему, уже на пенсии, вот, на заслуженном отдыхе. Поэтому вот я бы должен сказать, что и ему бы передал привет и поздравления, поскольку он тоже причастен к телевидению, в том числе в Балтии. Вот. Поэтому с вашей компанией всегда было работать в общем -то, интересно. Ну, думаю, что наше сотрудничество было плодотворным. Мы старались обеспечить качественное ваше вещание, вы старались делать качественные программы интересные. Я думаю, что и дальше мы будем работать. Надеюсь, что и у вас было очень много усилий вот присутствовать уже как бы и в новом цифровом стандарте. Я думаю, что у вас есть и перспективы и от души вам этого желаю. Телерадіокомпанія Балінформкомпанія, йдучи в ногу з часом, щодня приходить в кожну домівку з добрими новинами та телепередачами. Ми постійно прагнемо того, аби наші телеглядачі насолоджувалися якістю трансляції. А завдяки впровадженню цифрового мовлення, на яке перейде і Балінформкомпанія, якість зображення стане у рази вищою.